Дорогая моя Вичка, я поздравляю тебя с этим долгожданным днем. Ты так его ждала, я вижу, как ты волнуешься, как ты переживаешь за все. И я хочу тебе заверить, солнышко, что все будет хорошо. Мы поддержим тебя, мы сделаем на свадьбе такое классное настроение, что ты запомнишь это день надолго-надолго. И я желаю твоей будущей семье, чтобы в ней всегда царила верность, радость, уют, комфорт, чтобы вскоре был слышен детский смех. И чтобы твой мужчина тебе постоянно дарил цветы, вот как я сейчас такая вся в цветах, я безумно рада за тебя. И целую, целую, Вичка, здоровья вам и будь любима. Я помню, как все начиналось. Тогда еще незнакомая мне меня компания меня привел Максим, одногруппник, мой добрый, веселый друг. Через какое-то время в нашей компании появилась ты. После знакомства с тобой Максима было не узнать. Он все время улыбался и говорил, говорил про тебя. Узнав тебя, я поняла, что ты очень милый, приятный и отзывчивый человек. Позже мое мнение о тебе только укрепилось. Если честно, я сейчас даже не могу представить вас друг без друга, как и не могу представить всю нашу компанию без тебя. Я думаю, что все, кто вас знает, уверены, что вы отличная пара, совсем скоро будущая крепкая-крепкая семья, и надеюсь, что ничто не сможет вас разлучить. Вика, мы с Элей хотим тебя поздравить с твоим событием, которое вот-вот произойдет. Это с твоей свадьбой. И хотим тебе пожелать настоящего женского счастья, чтобы ты была счастлива, чтобы вы с Максимом дарили друг другу это счастье. Наверное, в этом и есть благополучие в семьи. Вот, еще я хочу сказать, что много где слышала о том, что семейная жизнь это не сахар, что это тяжелый труд, но я скажу так, что семейная жизнь с любимым человеком – это настоящий рай на земле. Поэтому вашей паре я хочу пожелать, чтобы с каждым годом ваша любовь друг к другу становилась все крепче и крепче. Вот. И это, наверное, есть... То семейное счастье, то женское счастье, которое я тебе желала изначально. Еще хочу пожелать, чтобы ваше свадебное торжество прошло на ура, чтобы мы об этом событии вспоминали постоянно с улыбкой, хотели пересматривать свадебное видео все снова и снова, заново и заново. Вот, ну и в заключение хочу сказать Вика тебе, что ты классная девчонка, а у классной девчонки должно быть все вот так. И я не сомневаюсь, что так и будет. тебя с таким серьезным решением в твоей жизни. Желаю, чтобы ты никогда об этом не пожалела, чтобы совместная жизнь стала еще ярче, насыщеннее, больше ярких впечатлений, взаимопонимания, чтобы чувства ваши только приумножались и никогда не погасли. Чтобы все у вас получалось. Вы любите путешествовать, побольше вам ярких эмоций от ваших путешествий, побольше денег на них. Всего самого хорошего. Вика, я от всего сердца хочу поздравить тебя с таким важным событием в твоей жизни. И хочется пожелать, чтобы в твоей семье всегда царило тепло, взаимопонимание, радость, чтобы каждый день приносил вам с Максом только самые яркие и незабываемые эмоции, впечатления, чтобы между вами всегда царила гармония, так очень, очень гармоничная пара, таких такие на самом деле большая редкость в нашей в современной жизни и чтобы между вами всегда было всегда искрилось такое чувство как любовь, чтобы вы его никогда не потеряли. ну и конечно хочется пожелать вам, чтобы у вас были красивые умные детки побольше и побыстрее не затягивайте, ну в принципе всего всего вам того, чего вы сами себе пожелаете. все. поговорим о Нике. Вика, Вика. Да, Вика замуж еще выходит. Когда мы с ней познакомились, а, познакомились мы с ней, нет, я бы сказала, когда мы с ней начали общаться, это лагерь после седьмого класса. Ночной разговор, помню, мы говорили о родителях, о знакомствах, общении, друзьях, и вообще о чем-то говорят в седьмом классе. И с того момента Вика вошла в мою жизнь. А жизнь, она как кардиограмма. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Отношения тоже. И несмотря на все, что происходило, я рада, что Вика осталась в моей жизни. И надеюсь, так будет и дальше в этой следующей, после следующей, на веки веков. Что Вики пожелать? Да трудно, трудная задача, конечно, у меня. Потому что что желать человеку, у которого все есть? А у Вики действительно все есть. Есть самое главное, это семена. Семена, которые трудно приобрести человеку в жизни. А у Вики они есть самого рождения и плод их самый сладкий, потому что дает самое прекрасное, что есть в этом мире, самое лучшее качество. А качество – это своего рода дерево, которое дает плоды. И хотелось бы, чтобы Макс был мощной поливачкой, который поможет взрастить эти плоды и наслаждаться ими. Я буду всегда рядом, я обещаю. Очень сильно тебя люблю. Крепко обнимаю. Крепко целую. И увидимся на свадьбе. Всем пока. Вика, я поздравляю тебя со вступлением в новый этап в твоей жизни. Ты умничка, и у тебя все получается. И я очень рада, что несмотря на все жизненные ситуации, мы с тобой остаемся подругами. И ты очень достойная девушка. Ну что, ты созрела, и ты не старая. И сегодня, я надеюсь, мы это докажем не только тебе, но и себе. Доставим порох из пороховниц и зажжем. Я как то замутила, а что за мной сказать, я наводомляю. Так вот, я рада, что мы с тобой сябруем уже 9 год. И не слухаю, Оля, вы старые 9 год. <связывая> я вообще рада, что я буду часткой такой такой важный для тебе подзеи якая продзеится я спадзяюсь что яшчэ буду частка шмат таких поей о твоим жыцці а зараз давайте отвяткуем твойволник так яку раов питере пить и как пам если я 12 а